Помимо того, что надо было поменять патрубок, человек еще попросил посмотреть ходовую часть. Он решил на рычаги. Ну вот у него получается потекший сальник, не сальник, а пыльник на три -шипе. И сама граната уже бьет. Друзья, делал диагностику рено трафика. Стучала граната и трешип. Получается, машину хозяину я доставлял лично. И именно прикололся, как это отображается на Вождение. Вот она разгоняется, все в огнях, все как бы четко. А когда начинаешь тормозить, сумасшедшее биение в руль отдавала. Я приехал, ему отдал машину, сказал, что такая такая проблема. Он говорит, блин, я думал, говорит, с хождением говорит, проблема или думал рулевой пальчик. Так что обращайте внимание. Если вот такое биение есть, то это граната и три шип. Всем гарного дня. Подписываемся на гараж на Захидном, место Днепро. Всем гарного дня.